Нашим собранием управляй Ты и помоги, чтобы все то, что нам необходимо, мы правильно приняли. 또한 교제를 통해서 새 힘을 얻고 주님께 헌신하는 삶을 살아가도록 저희의 생활을 이끌어 주시옵소서. Управляй жизнью нашей, Боже, чтобы мы через это общение обрели новую силу и могли с удвоенной силой действовать. 모든 일정 주님이 주장해 주시옵소서. Все, что мы наметили, Боже, Ты управляй всем. 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Именем Господа нашего Иисуса Христа мы возносим эту молитву. Аминь. 디모데후서 2장 15절입니다. Первое послание Тимофею, 2 глава, 15 стих. Идем сейчас. 15절. 253 страница. Первое послание Тимофею. Второе послание, да? Ой, простите. А это что-то стихотворение какое-то не то. Все правильно. Да. Второе послание Тимофею, 2 глава, 15 стих. 257 страница. Читаем. Старайся представить себя Богу достойным делателем, неукоризненным, верно преподающим слово истины. 안 피곤하셔요? Не устали? 방 안 춥습니까? Не холодно в комнате? Ну, терпимо. Отопление надо включать. А там стоит. 그러면은 난로 없어요 그 방가? у вас тоже. Мне хорошо. Я люблю свежий воздух, прохладнее. 지금 거기 뭐 하나 올려주세요. 이 모임에 처음 참석하신 분들도 계시고 В этот раз есть те, которые впервые присутствуют на этом занятии. 사실은 우리가 지금 3번 했고 이번이 4번째 모임입니다. На самом-то деле уже 3 занятия у нас прошло, и в этот раз 4-е занятие. 올 봄에는 제 개인 사정 때문에 모임을 하지 못했잖아요. А весной из-за моих личных проблем, поэтому занятия не смогли провести. 그래서 이 모임은 성경 공부를 하는 모임입니다. 성경 공부. Это занятие по изучению Библии. 그래서 성경을 함께 공부하고 더 주님께 헌신하는 삶을 살도록 하기 위해서 이 모임을 하는 겁니다. Мы проводим такие занятия, собираясь для того, чтобы еще лучше изучив Библию, лучше зная Библию, были более преданными Богу. 그래서 이 모임에 앞으로 참석하는 사람들이 형제들이 좀 더 많아졌으면 좋겠습니다. Хотелось бы, чтобы впредь становилось больше тех, кто участвует в таких вот занятиях. 근데 어찌됐든 이 모임에 참석하려면 그 각 지역 교회에서 그 신앙을 인정을 받고 목사님의 추천을 받아서 이제 이 모임에 참석할 수 있는 겁니다. Но для того, чтобы участвовать на таких занятиях по изучению Библии, необходимо, чтобы каждая поместная церковь, ведущий пастор этой церкви избрал, посчитал, что необходимо и направил. 더러는 필요하다면은 똑같은 내용을 반복해서 우리가 배울 필요도 있고요. И если есть необходимость, то мы даже на одну и ту же тему будем говорить еще раз. 그리고 가능하면은 배운 것들을 잘 기록을 해서 다시 한번 반드시 꼭 성경을 가지고 검토해 보시고 깊이 생각하는 그런 시간들을 꼭 가졌으면 좋겠습니다. И хотелось бы, чтобы вы, проконспектировав все, потом по возможности сами самостоятельно еще раз все проверили. 왜냐하면은 듣고 끝나는 것은 실제로 공부가 잘 안 돼요. Почему? Потому что если вы только прослушаете и на этом успокоитесь, то это не будет для вас учебой. 그건 이해를 할 수 있습니다, 개인적으로. Конечно, частным образом вы понять что-то сможете. 근데 우리가 성경을 배우는 이유는 Но причина того, что мы изучаем Библию, 먼저 우리가 하나님을 올바로 알고 чтобы мы сами первыми узнали Бога. 아는 그것들을 다른 사람들에게 전하기 위해서거든요. И чтобы то, о чем мы узнали, другим людям передавать.
만약에 거기까지 가지 못하면은 큰 의미가 없잖아. А если мы не дойдем до этого шага, то значит это не имеет большого значения. 다른 사람에게 전하려면 성경에 이해한 것들을 잘 정리해 둘 필요가 있습니다. А для того, чтобы другим передавать, необходимо, конечно, все то, что мы поняли через Библию, конспектировать, записывать. 이 자리에 계신 분들은 성경을 읽을 뿐만 아니라 읽은 성경들을 반드시 짧게라도 메모하고 정리하는 습관들을 꼭 갖기 바랍니다. Я поэтому желаю, чтобы все те, кто присутствует здесь, не только лишь читали Библию, если даже читаете Библию, исследуйте Библию, чтобы то, что вы поняли из прочитанного, из того, что вы исследовали, обязательно записали. 그런 것들이 모아지면 나중에 전도하는 데 큰 도움이 됩니다. Потому что если вы накопите вот такие свои записи, то это будет впоследствии, во время благовествования, очень хорошей помощью. 지금 사도 바울은 디모데에게 권합니다. Апостол Павел, он увещевает Тимофея. 먼저 진리의 말씀을 옳게 분별하라 그랬습니다. Он говорит, чтобы верно преподавал слово истины, то есть хорошо умел распознавать слово. 왜 옳게 분별하라고 했을까요? Почему он говорит, чтобы правильно распознавал слово? 똑같은 성경을 가지고 그릇 분별하는 사람들이 있기 때문에 그렇습니다. Потому что, имея одни и те же стихи, есть такие люди, которые неправильно трактуют Библию. 그래서 바르게 성경을 알 필요가 있는 거예요. И поэтому есть необходимость знать правильно содержание Библии. 그리고 성경을 바르게 분별했다면 Если мы правильно поняли слово Библии, 부끄러울 것이 없는 일꾼으로 인정된 자로 자신을 하나님께 드리기를 힘쓰라 그랬잖아요. сказано, старайся представить себя Богу достойным делателем, неукоризненным. 우리가 성경을 올바로 분별하는 것은 하나님의 일을 하는 데까지 사용이 돼야만 되는 거예요. 개인의 은혜뿐만 아니라. То, что мы правильно понимаем Библию, это должно дойти до того, чтобы мы стали теми, кто через это использованы Богом, то есть служителями Божьими, а не только сами в себе знали. 그리고 하나님께 인생을 다 내어드릴 수 있어야만 되는 겁니다. И также нам необходимо, как итог этих знаний, чтобы мы готовы были даже всю свою жизнь посвятить Богу. 이것이 성경 읽기예요, 사실은. На самом деле это и есть чтение Библии. 그래서 성경을 어떻게 읽고 계신지 모르겠어요. Я не знаю, как вы читаете Библию. 어떻게 성경 읽고 계셔요? Как вы читаете Библию? 우리 지마 어떻게 요즘 성경 읽으세요? Дмитрий, как вы читаете Библию? Я ничего не конспектирую, просто читаю. Просто читаю. 다빗 어떻게 읽어요? А вы, Давид? Я в основном тоже просто читаю. Ну, иногда подчеркиваю Библию. Вот это, да. 다닐? Тоже так. тоже. Все так. Кроме Валеры, да? У меня 안 물었습니다. Валерия не спрашивает. 제가 오늘 안 묻는 사람은요, 발레리 형제님, 그다음에 유라 목사님, 세르게이 목사님 안 묻습니다. Сегодня вопросы я не буду задавать брату Валерию, пастору Юрию и пастору Сергею. 유라 목사님하고 발레리 형제님은 수가 적어서 여러분 힘을 북돋우기 위해서 이 자리에 함께 참석을 해주셨고 Потому что пастор Юрий и брат Валерий, они вольные слушатели, которые для того, чтобы поддержать вас, так как вас очень мало, поэтому они, чтобы придать вам силы, пришли. 그래서 이미 설교하시는 분들이니까 Так как они уже сами проповедуют. 듣고 자신을 돌아보면 되겠지요. И поэтому им необходимо просто прослушать и наряду с этим, основываясь на этом, посмотреть на себя. 세르게이 목사님은 우리 보러 온 거예요. 우리 보러. А пастор Сергей приехал, чтобы встретиться с нами. 왜냐면 앞으로 이제 러시아 전체 교회에 어떤 일들이 있는지 일일이 조금 보시고 확인하시고 이제 앞으로 동역을 해야 되기 때문에 저와 동역을 해야 되기 때문에 그런 차원에서 같이 참석을 하신 겁니다. Потому что он должен узнать ситуацию каждой церкви, которая находится в России, и затем он будет сподвижником, который будет вместе с пастором действовать. 그래서 먼저 제가 성경을
바르게 읽으려면 어떻게 해야 되는가 하는 문제부터 좀 얘기를 해볼게요. Вначале я скажу о том, как правильно читать Библию. 다 성경 여러분처럼 읽습니다. 다 Все 성경. читают Библию так же, как и вы. 보통 다 그렇게 읽어요, 그리스도인들이. Обычно христиане так и читают. 그러니까 그거는 누구나 그렇게 하는 거니까 Но это так поступает любой. 우리는 한 걸음 더 나가야 돼요. А мы должны на шаг быть 자, дальше. 보세요. 이렇게 해보세요. Посмотрите. 성경 한 장을 읽었습니다. Мы прочитали одну главу Библии. 자, 그러면은 그거를 무슨 얘기를 하고 있는지 메모를 해요. 그 한 장에서 무슨 얘기를 하고 있는지 Тогда обязательно, 두세 문장으로 정리를 해봐요. тогда обязательно 두세 문장. запишите краткое содержание этой главы двумя-тремя предложениями, вы скажете. 그리고 на서 И затем, 그것을 다시 한 문장으로 요약을 해봐요. а потом сократите до одного предложения. 그리고 나서 그 중에서 가장 강조되고 있는 단어가 무엇인지 한 단어만 딱 찾아봐요. А затем найдите то слово, на которое акцентируется в этой главе. 그런 작업을 한번 해보세요. Попробуйте вот так. 그래서 한 번 읽어서 모르겠으면 두 번 읽고 И если с первого чтения у вас не получается, то второй раз прочитайте. 그 안 되면 세 번 읽어보고 А если со второго не получается, то в третий раз прочитайте. 하여튼 그렇게 해가지고 그런 어떤 작업들이 좀 도움이 될 거예요. И как бы то ни было, чтобы у вас вот такие вот записи были, и тогда это будет вам помощью. 비교적 쉬운 한 가지 방법을 말씀드린 겁니다. Я 비교적 쉬운 просто 한 가지 лишь 방법. подсказал вам один из легких способов. 그리고 그 장에서 내가 이해가 좀 안 되는 부분이 있으면은 밑에다 메모를 반드시 해두세요. И также, если в этой главе есть что-то непонятное для вас, то обязательно тоже выпишите. 성경에다가 메모하는 것도 좋은 거지만은 별도로 이렇게 하여튼 정리된 노트라든가 아니면 여러분 요즘 컴퓨터에 있으니까 뭐 컴퓨터에 기록을 하든지 반드시 그렇게 해두세요. И вы можете, конечно, подчеркнуть Библию, но лучше, если вы запишите себе блокнотики, или же сейчас у вас у всех есть планшеты свои, там писать. 그런 일들이 계속 반복이 되면 И если вы так будете постоянно поступать, 작은 것들이 모여서 아주 큰 산을 이루는 거예요. и тогда вот это вот незначительное все соберется и будет как гора. 그러니까 그거를 어떤 사명감을 가지고 책임감을 가지고 그거를 하여튼 틈나는 대로 하시는 거예요. И вы этим должны заниматься каждый раз, когда у вас есть время свободное, и с ответственностью подходить к этому. 그래서 여러분이 어디를 가든지 И куда бы вы ни шли, 뭐가 있어야 되겠습니까? что у вас должно быть? 성경, Библия. 그다음에 연필, 메모할 종이. И также блокнот и карандаш. 노트 가지고 다니면 복잡하니까 종이 성경 속에다 끼워 가지고 다니면서요 해서 조금만 틈 나도 이렇게 읽으면서 메모해가면서요 그런 습관을 들여야 돼요. Конечно, носить блокноты или записные книжки это тоже неудобство какое-то, поэтому хотя бы один какой-то листочек небольшой вложите в Библию и носите с собой Библию и записывайте. 그렇게 정리해 두지 않으면 안 됩니다. Если вы не будете вот так вот все после чтения подводить итог, то ничего не получится. 그다음에 설교 들을 때도 마찬가지예요. То же самое, когда вы слушаете проповедь. 설교 들을 때도요, 되게 무엇을 얘기하는지 딱 이렇게 전체 내용들을 좀 파악을 해둘 필요가 있어, 메모해서. При чтении Библии вам точно так же необходимо все, о чем вы читали, все это законспектировать. 그래서 다른 사람이 공부해서 성경을 이렇게 설교하는 것들을 듣는 것도 크게 도움이 되고요. И когда мы слушаем проповеди других людей, которые, конечно, прежде чем подготовиться к проповеди, занимались, и это тоже будет помощью. 개인적으로 정리해 두는 것도 크게 도움이 되는 거고. И также помощью будет, если вы частным образом сами вот так же штудируете Библию. 그래서 뭐 여기 계신 분들은 다 성경 읽는 습관이 되어 있는 것 같네요. Мне кажется, все, кто здесь, вы уже привычны читать Библию. 성경 읽는데 가장 좋은 방법이라는 것은 존재하지 않습니다. Но при чтении Библии нет такого способа, который считался бы самым лучшим. 즉시 성경을 읽는 것밖에 다른 방법이 없어요.
Нет ничего другого, чем читать сразу же Библию. 그다음에 읽을 때 말씀을 깨닫고자 하는 뜨거운 마음으로 읽어야 되는 거예요. И при чтении вы должны читать, имея горячее желание понять Слово Божье. 그래서 꼭 기도하셔요. А для этого надо обязательно молиться. 잘못 이해하지 않고 올바로 이해하도록 도와달라고 기도하셔야 되고요. Молитесь, чтобы не было такого, чтобы вы неправильно поняли, а чтобы все правильно поняли. 그리고 저에게 필요한 말씀을 깨닫도록 도와주세요라고 기도해야 И 되겠죠. также молитесь, чтобы Бог помог вам, открыл вам те слова, которые вам необходимы. 우리는 1차적으로 지식을 얻기 위해서 성경을 읽는 것은 아닙니다. Мы читаем Библию в первую очередь не для того, чтобы обрести знания, 내게 필요한 말씀을 우리가 얻기 위해서요. 나에게 필요한 а мы 말씀을. читаем для того, чтобы те слова, которые нам необходимы, получить. 그래서 Знать. 여기에 계신 분들이 성경 읽는 것이 습관이 다 돼 있지요. И для присутствующих здесь чтение Библии уже привычка, да? 자, 그러면은 하루에 얼마만큼 읽겠다 이런 목표를 세우지 마세요. Тогда не ставьте цель, задачи себе, сколько-то я сегодня буду читать, 하루에 몇 장 읽겠다. сколько-то глав я прочитаю. 혹시 그런 계획 가지고 있어요? У вас есть такие планы? 이제는 그런 거 버리세요. Сейчас, теперь уже от этого откажитесь. 하루에 얼마만큼 읽겠다 그거는요 이제 갓 구원 받은 사람들에게 필요한 거예요. Потому что планировать сколько-то я буду читать в день, это только для тех, кто только-только получил спасение. 왜냐하면 성경 읽는 것이 습관이 안 돼 있는 사람들에게 필요한 겁니다. Потому что такие планы необходимы тем, у кого нет привычки чтения Библии. 그래서 한 개라도 제대로 아는 것이 올바로 아는 것이 매우 중요한 것이 되는 거예요. И даже если одно что-то вы будете знать и правильно, вот это будет действительно. 어떤 숫자를 목표로 삼아버리면 А если мы какое-то количество, то есть число возьмем за цель, 형식으로 빠져들기 아주 쉽습니다. то очень 형식적이 легко мы 되나요? можем впасть только лишь как в обычай. 그래서 성경이 말씀하는 바를 이해하지 못하면 아무 유익이 없습니다. Но если вы то, о чем говорит Библия, ничего не поймете при чтении, то никуда это не будет годиться. 성경을 읽을 때 본문은 지금 무엇을 말하고 있는가라는 질문을 던져야 돼요. И поэтому при чтении Библии вы должны обязательно посмотреть, что же этот контекст мне говорит. 그러면 어린아이와 같은 믿음과 겸손함으로 성경을 읽어야 되는 겁니다. И также Библию мы должны читать смирением и кротостью, как младенец. 그래서 성경을 펼 때 내 마음도 함께 열려야 되는 거예요. Когда мы открываем Библию, необходимо, чтобы и наше сердце открылось. 주여 말씀하소서 종이 듣겠나이다 하는 마음이겠죠. То есть сердце, которое говорит, Господи, говори мне, я тут. 그래서 성경이 말하는 것은 우리가 무엇이든지 믿겠다고 마음 먹어야 되고요. И поэтому, о чем бы Бог ни говорил через Библию, у нас должно быть желание, что я во все это буду верить. 그리고 성경을 읽을 때 지금 하나님께서 이 성경을 통해서 말씀하고 나에게 말씀하고 있다는 사실을 기억해야 됩니다. И также при чтении Библии мы должны помнить, что сейчас мне Бог говорит через Библию. 이것이 믿음과 겸손으로 성경을 읽는 겁니다. А это и означает читать Библию с верою и смирением. 그리고 반드시 순종하고 자기 자신에게 적용하는 마음으로 읽어야만 됩니다. И также еще должны читать Библию с желанием повиноваться и применить на практике. 설교하는 사람이 가장 쉽게 하는 실수가 뭔지 아세요? Вы знаете, какую ошибку чаще всего или проще всего допускает проповедующий? 가르치려는 마음으로 성경을 읽는 거예요. Они читают Библию желанием научить. 그런 실수에 빠지기가 아주 쉽습니다. Очень легко впасть в вот такую ошибку. 그러면 그건 이미 곁길로 빠진 거예요. И если так, то значит вы уже отпали на другой путь. 하나님 말씀에 순종하고 그 말씀을 내 생활에 적용하도록 하기 위해서 읽는다. Читаем Библию для того, чтобы повиноваться Слову Божьему и применить это Слово в жизни своей. 어떤 사람은요, 성경 지식 자체를 얻기 위해서 성경 읽는 사람도 있어요. Но есть и такие люди, которые читают Библию только лишь для того, чтобы обрести знания библейские.
그것도 잘못된 읽기입니다. И это неправильное чтение. 마음과 자기 생활에 영향을 받아야만 되는 거예요. Потому что мы должны получить воздействие, то есть влияние на свою жизнь и на сердце свое. 그래서 성경을 가장 잘 읽는 사람은 Тот, 어떤 кто 사람일까요? лучше всех читает Библию, какой человек? 성경을 읽고 하나님이 말씀하시는 것을 따라 사는 사람이 성경을 잘 읽는 거예요. Тот, кто читает Библию, по этому слову, как Бог говорит, живет, 그래서 повинуется. 하나님 뜻을 알게 해 주실 뿐만 아니라 그 뜻을 따라서 살도록 인도해 달라는 기도가 그래서 필요한 겁니다. Поэтому-то необходима молитва наша с просьбой у Бога о том, чтобы не только открыл нам, но также помог нам повиноваться этому слову. 당연히 날마다 읽어야 됩니다. И, конечно, каждый день надо читать. 광야에서 매일 이른 아침에 만나가 내려왔잖아요. В пустыне каждое утро падал манна с неба. 그날 필요한 양식을 허락하신 것처럼 Точно так же, как Бог давал пищу на каждый день, 우리 영혼도 날마다 필요한 양식이 있습니다. и для души нашей есть пища, которая каждый день необходима. 어제 먹은 양식이 오늘 살아갈 힘이 되진 않아요. То, что мы вчера съели, оно не может придать нам силу на сегодняшний день. 오늘 먹은 양식이 내일 일할 힘을 내지는 못합니다. И то, что мы сегодня съели, не может дать нам силы на завтрашний день. 광야의 이스라엘 백성은 매일 이른 아침에 나와가지고 만나를 거두러 И 나갔잖아요. поэтому израильтяне, которые жили в пустыне, они каждое утро выходили для сбора манны. 그래서 자기 생활 중에서 자기 하루 시간 중에서 가장 좋은 시간을 떼내 가지고 그 성경을 읽고 하나님께 기도하는 것을 자기 생활의 원칙으로 삼아야 И 됩니다. 가장 좋은 поэтому 시간. самое лучшее время вы должны выделить для Бога, то есть для чтения Библии, молитвы, чтения Библии. 대부분 학교 가거나 직장 생활하면은 И когда мы учимся или же ведем рабочую жизнь, 그럼 아침에 많은 시간을 내긴 어려울 거예요. тогда, конечно, сложно выделить утром много времени. 그럴지라도 아침에 성경 작은 분량이라도 읽고 기도하고 하루 시작하는 게 맞는 거고요. Но тем не менее необходимо хоть небольшой отрывок из Библии прочитать. 그리고 나머지 하루 시간 중에서 가장 좋은 시간을 떼내야 됩니다. И также из суток своих должны какое-то время, которое самое лучшее, выделить еще. 그래서 그 시간을 반드시 하나님께 드리는 시간으로 И чтобы это время было временем, которое вы посвящаете Богу. 해야 될 공부가 많은데요. Кто-то сидит и думает, наверное, столько занятий, столько уроков нет. 일이 많은데요. Или же кто-то говорит, у меня дел столько. 그 어떻게 해야 될까요? Тогда как быть? 잠을 안 자야죠. Тогда меньше спать. 무슨 얘기인지 알겠습니까? Понятно, о чем говорится? 내가 하는 일이 바쁘다고 해서 내가 해야 될 공부가 많다고 해서 От того, что у меня много дел, от того, что у меня уроков много, 하나님 앞에서 내가 마땅히 해야 될 일이 면제되지는 않습니다. от этого то, что я обязан перед Богом сделать, нам не прощается. 공부도 일도 열심히 하고 И поэтому надо и учиться хорошо, и работать хорошо. 그다음에 하나님 앞에서 해야 될 것도 열심을 내서 해야 되는 И 거예요. также все усилия прилагая, делать все, что обязан перед Богом сделать. 어느 한쪽으로 기울어지는 것은 잘못된 거예요. Если мы имеем перекос какой-то в одну сторону, то это неправильно. 공부하느라고 내가 성경 못 읽었어요. Я занят был уроками, и поэтому не смог прочитать Библию. 아이고 나는 성경 읽고 기도하느라고 공부를 소홀히 했어요. Я сегодня молился и читал Библию, и поэтому не смог сделать домашнее задание. 둘 다 잘못입니다. В обоих случаях неправильно. 주님 일을 하느라고 내 일을 소홀히 한 거요. 하나도 영적이지 않습니다. 그거. Если вы для того, чтобы Божьи дела выполнить, вы поленились, не сделали то, что должны были сделать по работе или же по учебе, то
это не будет духовностью. 그거는 신령한 것이 아니라요. 대단히 욕심적인 거예요. Это не духовное, а наоборот плоское. 그래서 그 두 가지를 다 최선을 다해서 해야 되는 거니까. И поэтому вы должны оба дела делать для этого, не ленясь, добросовестно. 그러니까 부지런하지 않으면 안 되는 겁니다. И, 부지런하지 않으면. от того, если вы не будете такими добросовестными, ничего не получится. 농부가 식량을 얻기 위해서는요. Крестьянин для того, чтобы собрать урожай, 해 뜰 때부터 해 질 때까지 부지런히 일하잖아요. он же трудится от зари до зари. 마찬가지입니다. Точно так же. 성경은 하나님의 책이니까 Библия – это Слово Божие. 게으르게 읽고 대해가지고 하나님의 뜻을 알기 어렵게 돼 있는 거예요. Поэтому, если вы с ленью читаете Библию и кое-как все делаете, то ничего не получится, не поймете ничего. 주일에 우리 이제 오랜만에 청년들 모임을 했어요. В воскресенье мы за долгое время опять собрали молодежь. 깜짝 놀랐어요. И я очень удивился. 왜? Почему? 우리 모임이 그래도 성경 중심이고 말씀이 풍부하다고 우리가 그렇게 생각하고 살잖아요. Мы же живем, считая, что, по крайней мере, в нашей миссии слово открыто и очень много читаем Библию, очень хорошо знаем Библию. 제가 다른 교회는 모르겠는데 Я не знаю, как в других церквах, 우리 모스크바 교회는 문제가 있더라고요. но в Московской церкви я обнаружил проблему. 성경 읽는 습관 자체도 가지고 있지 않더라고요. У 꽤 них 많은 даже 사람들이 в большинстве молодых людей нет привычки даже читать Библию. 저한테는 좀 충격이었습니다. Для меня это было шоком. 그래서 이제 청년들한테 하루에 1시간, И поэтому я молодежи сказал, в день 1 час. 하루에 1시간 하여튼 성경 읽고 기도하는 시간을 떼놔라. Я сказал, выделите 1 час времени каждый день, чтобы на чтение Библии и на молитву. 다음번 모임 때 그렇게 떼어놓고 행하는 것에 대해서 함께 교제하자 그랬어요. И при следующей встрече мы поговорим об этом, как вы выделили время и читали и молились. 성경은 최선을 다해서 읽어야 돼요. 최선을 И 다해서. поэтому Библию мы должны читать, прилагая все усилия. 여러 가지 자기가 할 수 있는 모든 방법을 다 동원해서 해야만 되는 거예요. Мы должны, используя все способы, которые возможны для нас, так делать. 지금 블라디카프카스 누가 성경 암송해요? В Владикавказской церкви кто ведет чтение наизусть? Толик сюда. 빼째르는 누가 하시죠? А в Питерской церкви? Давид? Я и Андрей чередуемся через 2 месяца. 2 через 2. Кто дальше? 뜨베리는 어떻게? А в Твери? И Денис. Они двое. Они вдвоем сразу же. Целый год они уже вот это все делают. 알겠습니다. 하여튼 성경 암송하는 그 직분이요 엄청나게 은혜로운 직분일 겁니다. 아마. Наверное, это очень благодатное служение, когда тебе доверяют чтение наизусть вести. 혹여라도 교회에서 그거 좀 하라고 하면은요, 없지 않아요. 두말 하지 말고 예 하고 순종하는 것이 제일 좋습니다. И поэтому, если вам предложат, чтобы вы вели чтение наизусть, не надо никаких отговорок, сразу же соглашайтесь. 그 다음에 가능하면 전체 성경을 읽어야 돼요. 전체 성경을. И по возможности надо всю Библию прочитать. 그리고 일정한 순서를 따라서 읽는 게 좋고요. И имея какой-то порядок, читать это хорошо. 가능하면은 신약과 구약을 같이 읽어 나가는 것이 좋은 겁니다. И по возможности, конечно, чтение Библии Ветхого Завета и Нового Завета одновременно, это тоже очень полезно. 모든 성경은 하나님의 감동으로 되었다 그랬죠. Потому что сказано же, все Писание богодухновенно. 우리의 유익을 위해서입니다. И полезно для нашей пользы это все. 모든 성경이라 그랬거든요. Все Писание. 생선 한 마리를 잡았습니다. 생선 한 Представьте 마리. себе, мы поймали одну рыбу. 그럼 어떻게 해야 될까요? И как быть?
도마 위에 딱 올려놓고 положили на разделочную доску. 생각을 해봐야 돼요. 지금 И 이거 надо подумать, 이거 어떻게 요리를 해 먹을 것인가? что приготовить из этой рыбы, 몇 등분해야 몇으로 나눌까? на сколько кусков разрезать. 그렇게 하고 요리하는 거잖아요. И 그죠? потом уже начинаем готовить. Так, 그죠? 아무 생각도 없이 그냥 무조건 그 요리하는 건 아닐 거예요. наверное, никто так не поступает, что ни о чем не думая, просто подошел, разделал и начал готовить. 성경이 물고기 한 마리라면 И если Библия есть одна из рыб, 딱 앞에다가 놓고 тогда вы должны положить перед собой 이걸 어떻게 읽을 것인가? и подумать, как я буду читать Библию. 그러려면 당연히 성경이 몇 권인가 В таком случае нам надо знать, сколько же книг Библии 그리고 이것이 전부 몇 장인가 и сколько страниц всего. 글라바가 몇 장인가 А, глав сколько, простите. 이런 걸 계산해봐야 돼요. Мы должны все это рассчитать. 그래서 내가 이거를 몇 번 읽을 것인가 1년에 И 뭐 예를 потом еще 들면은 вы должны решить, сколько раз за год я должен прочитать эту Библию. 성경에 익숙하지 않은 사람은 Почему? Потому что тот, кто не приучен Библии, 일단 많이 읽는 게 좋습니다. для такого лучше, когда он как можно больше читает. 근데 이미 성경에 조금 익숙해진 사람은 А тот, кто уже привык к Библии, 얼마나 많이 읽느냐 이걸 신경 쓰지 말고 теперь уже не должен заботиться о том, как много я читаю. 작은 분량이라도 올바르게 아는 쪽에 포커스를 맞춰야 되는 거잖아요. Теперь мы должны акцентировать на том, чтобы хотя бы небольшой отрывок мы прочитали, но чтобы поняли все содержание этого отрывка. 답이 성경 다 몇 장으로 돼 있어요? 기억하세요? Сколько 혹시? глав в Библии вы 세봤어요? знаете? Знаю. Да, вы знаете? Наизусть? Нет, сколько глав в Библии? Нет, не знаю. 다니엘 알아요? Да. А Данил? 지마? Глав или книг? 글랍? А? Глав. 그니 конечно Книг все 없어지나 знают. Поэтому спрашивают, сколько 내가 глав. 지금 생선 이야기 생각해보세요. 생선 얘기. Я вот только что сказал о рыбе. 우리가 이거 전부 몇 장인데 하고 딱 해서 이거를 이제 습관이 안 된 사람들은 이거 어떤 속도로 어느 정도를 읽어야 되냐를 생각을 해봐야 되잖아요. И зная, сколько всего глав, чего и с какой скоростью, поскольку я должен каждый день читать, мы это должны решить. 그냥 가르쳐주기 싫은데 10루블씩 내면 내가 가르쳐줄까요? Мне не хочется просто так вам сказать, сколько всего. А если вы по 10 рублей заплатите, тогда скажу. 1189장이에요. 1189장. 1189. 1189. 1189. 1189 глав. 그러니까 약 1200장이잖아요. Ну, можно приблизительно сказать 1200 глав. 그럼 이제 그러면은 1200장을 내가 어떻게 읽어야 될 것인가? В таком случае надо теперь подумать. 1200 глав. Как я буду читать? 요리 방법을 정해야 되는 거예요. Мы должны придумать способы приготовления. 하루에 다 읽어버리겠다. За день я все прочитаю. 그러면 1189장을 하루에 다 읽어야 됩니다. Вы должны 1189 глав за один день прочитать. 한 달에 다 읽으려면은요. А если за месяц? 몇 장 읽어야 될까요? 왜? Сколько вы должны прочитать? 나누기 30. На 30 разделите. 그러면 40장을 읽어야 되고 40 глав в день. 자, 그러면 40장을 읽어야 되면 А если 40 глав надо прочитать? 여러분 성경 읽는 속도로 내가 한 10장 읽는데 얼마나 시간 걸려요? 혹시 그런 거 재봤어요? Вы рассчитывали, сколько времени вы тратите на чтение Библии? Чтение, например, 10 глав. Сколько времени вы используете на это? 보통 10장 읽으면은 이걸 형제님 몇 분이나 걸리던가요? Сколько времени вы тратите, брат Игорь, на чтение 10 глав? Около часа получается. около Час. Да. 그거는 생각하면서 읽는다는 얘기예요. 그 정도 속도면은. Если вы с такой скоростью читаете, то это означает, что вы вдумчиво читаете. 생각하고 그다음에 찾아 다른 거 비교도 해가면서 읽는다는 얘기거든요. 지금 일일이 찾아가면서. Это означает, что вы читаете вдумчиво и еще находите те места, которые сравнение. 다니엘은 10장 읽으면 얼마나 걸릴 것 같아요? А брат Данил, сколько времени?
на 10 глав вы потратите? 고등학교 공부. 젊은 사람들은 조금 빠를 거예요. Но молодежь должна немного быстрее читать. 그러면 하루에 40장. Я не хочу просто так читать. Я 그러면은 иногда начинаю наоборот тормозить и думать над одним стихом. 그러면 이제 보세요. И тогда 자, 우리 이거리 형제님 속도로 읽어봅시다. давайте попробуем скорость взять брата Игоря. 그러면 40장을 읽으려면 И для того, чтобы 40 глав прочитать, 하루에 몇 시간을 내야 되는 거예요? сколько времени мы должны потратить? 4시간이에요, 4시간. 4 часа. 자, 그런데 실제로 4시간을 내는 거는 쉽지가 않아요. Но в день 4 часа выделить это непросто. 그러면 이제 조금 늘립시다. Тогда давайте немного 20장 растянем. 읽으면 어떻게 될까? 20장 읽으면 Если 20 глав надо прочитать, то что? 20장 읽으면 2달이 되겠죠. То тогда за 2 месяца мы 그죠? прочитаем. 2달이죠? Да? 자, 그러면 20장 읽으려면 하루에 2시간. Значит, в день 2 часа надо потратить. 이 2시간이라는 거는요, 나이가 드신 분들의 기준으로입니다, 지금. 2 часа это исходя из возраста уже. 그리고 충분히 생각하고 있는 경우를 지금 И 얘기하는 также 거예요. я говорю о тех, кто читает вдумчиво. 그러면은 2달의 성경을 한번 읽게 되는 거예요. 2달에. И тогда вы за 2 месяца один раз прочитаете Библию. 그럼 1년에 6번 읽습니다. И означает, за год 6 раз прочитаете. 그런데 사실 20장 읽으려면요, 보통 마음 가지고는 안 돼요, 이게. Но на самом-то деле, если вы хотите по 20 глав в день прочитать, то это просто так не получится. 그러면 다시 또 줄여봅시다. Тогда давайте еще сократим. 그러면 10장 읽으면은요, А если 10 глав вы будете читать, 10장 읽으면 몇 달 걸려요, 이제? сколько времени 4 потребуется? 달이죠, 4달. 4 месяца. 더 이상은 낮추지 맙시다. Больше не будем сокращать. 그러면은 1년에 몇 번 읽어요? Тогда сколько раз мы прочитаем за год? 3번요, 3번. 3 раза. 3 раза. 그러니까 이 자리에 계신 분들은 그 정도는 읽어야 된다는 얘기예요. Это означает, что присутствующие здесь, по крайней мере, столько раз должны прочитать. 그런 마음이 있어야 돼요. Вот такое желание у вас должно быть. 다른 일 다 하면서 При этом выполняя все другие дела. 그렇게 생각을 해봐야 되는 거예요. 계산을 해봐야 돼요. Вы должны вот так рассчитать. 아무 생각 없이 읽는 것하고 뭔가 그런 것들을 정확하게 좀 분명하게 하고 읽는 건 좀 달라질 수 있어요. Если вы ни о чем не задумываясь читаете, но или же вот так вот планы строя, думая, читаете, это будет уже совсем другое. 성경만 읽는 것이 아니잖아요. Ведь вы будете читать не только Библию. 말씀 한 개씩 주일에 외우시죠? 이거 외워야 됩니다, 반드시. Вы в течение недели, за неделю по одному стиху заучиваете, 그 다음에 설교도 들어야 되죠. и проповеди надо слушать. 일주일에 뭐 아무리 적게 들어도 설교 2번은 듣잖아요, 그죠? И если даже редко слушаете проповеди, то все равно за неделю 2 раза должны прослушать. 근데 Но 여기 계신 분들은 присутствующие здесь, 가능하면 주일 설교 있죠. 주일 по 설교. возможности, воскресные проповеди 그 주일 설교를요, 다시 들으세요, 다시. снова прослушивайте. 한 번 듣는 것하고 2번, 3번 듣는 건 다릅니다. Потому что прослушивание 1 раз или же 2-3 раза это совершенно разное. 가능하면은 반복해서 2-3번씩 듣도록 좀 그런 훈련을 해보세요. Вы по возможности сделайте все для того, чтобы не 1 раз прослушивать проповедь, а 2-3 раза. 이게 되새김질입니다, 되새김질. И это будет пережевывание. 그거 필요해요. Необходимо такое. 요즘 스마트폰 있죠, 스마트폰. Сейчас же есть у всех смартфоны. 주일 되면은요, 딱 음성 녹음. В воскресенье обязательно делайте записи голосовые, аудиозаписи. 음성 녹음 딱 하고 그거 해주면 나중에 반복해서 2번 정도 듣고 그 다음에 지우면 되니까. Вы можете аудиозаписи сделать и раз-два прослушали, и потом можете же все это стереть. 그 설교가 충분히 다 이해가 될 때까지 들으라 그 말이에요. Я хочу призвать вас, чтобы слушали до тех пор, пока проповедь вам не станет понятной. 그런 어떤 노력들이 좀 필요해요. Вот такие вот с вашей стороны усилия 그래서 необходимы. 그거고요. 하여튼 틈 나는 대로 조금씩이라도 나눠서라도 계속 듣는 거예요. 듣고 생각해보고
И как только время появляется, вы должны размышлять и читать. 술 취하려면 간단하죠. Для того, чтобы опьянеть, очень просто. 술 취하려면은 어떻게 해요? Как надо поступить, чтобы опьянеть? 틈만 나면 술 마시면 되는 거잖아요. Как только есть время пить, так ведь? 그죠? 그러면 성령 충만하려면 어떻게 돼요? А для того, чтобы наполниться, упиться с Духом Святым, что надо делать? 보세요. 그 에베소서 5장 18절 한번 찾아보세요. Откроем послание к Ефесянам, 5 глава, 18 стих. «238 страница. Ефесянам 5 глава, 18 стих. 238 страница. 5장 18절입니다. Читаем 18 стих. «И не упивайтесь вином, от которого бывает распутство, но исполняйтесь Духом». 우리가 구원 받을 때 성령을 받습니다. При получении спасения мы получаем Духа Святого. 그런데 그 성령 받은 사람들에게 성령의 충만함을 받으라 이렇게 얘기한 거예요. Но тем, кто уже наполнился Духом Святым, сказано, что исполняйтесь Духом. 성령 충만을 술 취하는 것하고 비교하고 있잖아요. Исполнение Духом Святым сравнивается с опьянением. 그러니까 성령이 충만하면 어떤 현상이 나타납니까? И когда исполняешься Духом, то какие признаки? 19절부터 21절까지입니다. С 19 по 21 стихи прочитаем. С 19 по 21 стихи читаем. «Назидая самих себя псалмами и славословиями, песнопениями духовными, пая и воспевая в сердцах ваших Господу, благодаря всегда за все Бога и Отца, во имя Господа нашего Иисуса Христа, повинуясь друг другу в страхе Божьем». 여기 결과가 시와 찬미와 신령한 노래로 서로 화답하고 뭐 이렇게 쭉 나오잖아요. Здесь сказано, итогом исполнения Духом является псалмами назидать себя, славословием, песнопениями духовными. 그 다음에 데살로니가 전서 И затем первое послание Фессалоникийцам, 3장입니다. 3 глава, 3장 248 страница. 16절 17절입니다. 16절 17절 예, 전서 3장 데살로니가 전서 3장 Фессалоникийцам, 전서 3장 16절 17절 3장, 13절, 4장, 4장. 아 골로새서 미안합니다. 골로새 Простите, Колоссянам. 3 глава, Колоссянам, 3장 16절 17절 16-17 стихи, 245 страница. Колоссянам 3 глава, 16-17 стихи, 245 страница. Читаем. «Слово Христово да вселяется в вас обильно, со всякой премудростью научайте и вразумляйте друг друга псалмами, славословием и духовными песнями, во благодати воспевая в сердцах ваших Господу. И все, что вы делаете словом или делом, все делайте во имя Господа Иисуса Христа, благодаря через Него Бога и Отца». 이번에는 그리스도의 말씀이 너희 속에 풍성히 거하여 그랬죠. В данном случае сказано, Слово Христово да вселяется в вас обильно. 그러면은 나타나는 결과하고 Тогда каким будет результат? 성령이 충만한 것의 결과가 같지요. И результат исполнения Духом Святым одинаков. 그죠? Также. 그러니까 성령 충만하다라는 것을 조금 쉽게 얘기를 해보면 И поэтому исполниться Духом Святым, если попроще это объяснить, 말씀이 충만해질 때 это означает, когда мы словом обильно исполняемся. 그러면은 성령 충만의 가능성이 굉장히 큰 거예요. Тогда вероятность того, что мы исполнены Духом Святым, очень велика. 왜냐하면 Почему? 성령은 사람과 하나님의 말씀을 사용하시거든요. Потому что Дух Святой использует Слово Божие человека. 그래서 성령의 검 곧 하나님의 말씀을 가지라.
И поэтому сказано, чтобы мы взяли меч духовный, Слово Божье. 성령이 사용하시는 수단이 하나님의 말씀이란 말이에요. То, что использует Дух Святой, орудие, которое использует Дух Святой, это Слово Божье. 그러니까 성령 충만하려면 기본적으로 말씀이 충만해야만 풍성이 거해야만 가능한 겁니다. 이게. И для того, чтобы нам исполниться Духом Святым, необходимо нам наполниться Словом Божьим. 그래서 설교 듣는 것도 반복적으로 듣고 И поэтому проповеди прослушивать, повторять. 암송도 하고 И заучивать стихи. 읽은 것을 깊이 생각도 하고 И размышлять над тем, что мы прочитали. 그래서 어떻게 해서든지 자기 마음속에 자기 속에 하나님의 말씀이 풍성하도록 해야만 되는 겁니다. Как бы то ни было, мы должны стараться, чтобы наши сердца были наполнены Словом. 그때 하나님이 우리를 사용하시는 거예요. И тогда Бог будет нас использовать. 그래서 그 다음에 이제 성경을 읽을 때 편견이 없이 바른 마음을 가지고 읽어야 돼요. 바른 마음을 И 가지고. когда мы читаем Библию, мы должны читать с чистым сердцем. 왜냐면 성경에 대해서 잘못된 생각들을 미리 가지고 있을 수 있잖아요. Если мы заранее уже для себя имеем неправильное мнение о Духе Святом и читаем, 혹은 어떤 말씀은 A라는 말씀은 꼭 B라고만 이해하는 이런 수도 있거든요. или же если у нас есть такое правило, что мы считаем, что вот это вот слово «эй», оно объясняется только вот методом «би». 그런데 그것이 아닐 수도 있단 말이에요. Но может быть такая формула не подойти. 그래서 본문이 말하고 있는 분명한 뜻을 있는 그대로 다 받아들이는 게 좋아요. И поэтому то, о чем говорит, что сказано в этом контексте, как есть, так и должны принимать. 그래서 일반적으로 성경의 모든 구절들은요 의미 그대로의 뜻을 가지고 있습니다. Потому что в большинстве случаев то, что написано в Библии, все это означает то, как написано. 그래서 자연스럽지 않고 억지로 해석하는 거 옳지 않습니다. И поэтому, если мы стараемся самостоятельно, как нам кажется правильным, все это истолковать, это неправильно. 그래서 어떤 신학이라든가 어떤 교리에 맞춰가지고 성경을 이렇게 보려고 하지 마세요. Поэтому не старайтесь, имея какие-то уже каноны, какие-то уже определения духовные, подходить к чтению Библии и истолковывать это. 그러면 잘못 가기 아주 쉽습니다. Тогда очень легко мы можем впасть в неправильный путь. 성경의 주인공은 예수 그리스도니까 Так как господином Библии является Иисус Христос, 예수 그리스도 중심적으로 읽어야 되는 거예요. поэтому мы должны читать, имея во главе Иисуса Христа. 성경을 기록한 목적은 예수 그리스도를 증거하기 위한 거거든요. Целью написания Библии было свидетельствовать об Иисусе Христе. 이 성경이 나에 대해서 증거한다고 예수님이 분명히 Иисус 말씀하셨습니다. Христос сам сказал об этом, что оно свидетельствует обо мне. 그래서 Аминь. 특히 구약 성경을 읽을 때 В особенности, когда мы читаем ветхозаветные книги, 그 본문 속에서 예수 그리스도를 어떻게 표현하고 있는가를 찾는 게 필요하겠죠. есть необходимость нам посмотреть в этом контексте, как говорится об Иисусе Христе, 그래서 как его обозначают. 구약의 절기나 제사 같은 건 있잖아요. И также в ветхозаветных книгах есть о праздниках и 이건 жертвоприношениях. 전부 다 예수 그리스도의 그림자거든요. А все это также является прообразом Иисуса Христа. 그러면 사사기 있잖아요. 사사기. И книга Судей. 이스라엘 백성이 어려움에 처했을 때 하나님이 사사들을 세우셔서 그들을 건지셨잖아요. 어려움에서. Когда народ израильский находился в очень трудных ситуациях, Бог посылал к ним судей, избирал судей для них и через них избавлял народ израильский. 이럴 때 사사들은 구원자이신 예수 그리스도의 그림자인 겁니다. И вот в таких ситуациях сами судьи были прообразами Иисуса Христа. 그 구약의 애언들은요. 앞으로 다시. 오실 예수님의 고난과 영광에 대해서 많은 말을 하고 있어요. И в ветхозаветных книгах пророчествуется многое об Иисусе Христе, о страданиях и почестях, которые Иисус Христос получил. 구약 성경 곳곳에 그와 같은 빛이 있기 때문에 이런 빛을 놓치면 안 되는 거예요. И так как в разных местах ветхозаветных книг вот такой вот луч есть, и поэтому мы не должны упустить этот луч. 그래서 하나님의 사람만 오직 성경을 하나님의 책으로 아는 거예요. Только лишь Божьи человеки, они Библию понимают как Божью книгу. 그래서 어찌됐든
우리가 성경을 대하는 태도 자체가 달라야 되고 Как бы то ни было, наше отношение к Библии должно быть другое. 우리는 예수 그리스도 중심이다 그 말이 뭐겠어요? И что означает, что глава у нас или центр наш Иисус Христос? 그건 바로 성경 중심이다 그 말이거든요. Это 성경 означает 중심이다 그 по-иному, 말. что Библия для нас центр. 그래서 예수님 중심, 성경 중심이 되었을 때 이것이 성령 중심이 되는 것이고 И когда Библия становится для нас центром жизни, и также Иисус Христос наш центр жизни, 이것이 바로 하나님 중심인 это 시간이에요. и будет жизнь 하나님 наша, где центром является Бог. 에덴 동산에서 있었던 일 기억하시죠? Помните то, что было в Эдемском саду? 창세기 한번 보세요. Давайте откроем книгу Бытия. 삼장 5절에 보면 3 глава, 5 стих, 3 страница. Бытие 3 глава, 5 стих, 3 страница. Читаем. «Но знает Бог, что в день, в который вы вкусите их, откроются глаза ваши, и вы будете, как боги, знающие добро и зло». 사단이 하와를 유혹했죠. Сатана искушал Еву. 선악과를 먹는 날에는 눈이 밝아져서 하나님과 같이 되어 선악을 알 줄을 하나님이 아심이니라. И говорит ей, когда вы вкусите их, откроются глаза ваши, и вы будете, как боги, знающие добро и зло. 질문. Вопрос. 아담과 하와는 선악과를 먹기 전에 선악을 알았을까요? 몰랐을까요? Адам и Ева, до того, как они вкусили запретную плоть, знали добро и зло? 어떻게 생각하세요? Как вы думаете? Знали или нет? Нельзя же было вкушать этот плод, это же считалось что нельзя. Арат. 알았다고요? 그럼 이 말은 뭐예요? Тогда что означает, что будете знать добро и зло? Ну, сами во зло, видимо, да? Свое будет понимание. М? Свое понимание будет. 우리는 자신이 알게 되는. 그럼 선악을 알고 있었다는 증거는 뭐예요? А где доказательство того, что они знали, что такое добро и зло? 이거 먹기 전에도 알았다는 증거. Доказательство того, что они до того, как вкусили, знали добро и зло. 그러니까 우리가 의견은 가질 수 있는데 증거는 확실하게 뭘 근거로 Конечно, 그렇게 мы мнение можем иметь, но вы скажите, доказательная база в чем? 보세요. 간단해요. Очень просто. 먹는 날에는 죽으리라 그랬거든요. Бог сказал, день, который вкусишь, смертью умрешь. 즉 아담은 먹을 수도 있었고 먹지 않을 수도 있었어요. А это означает, что Адам мог съесть, а мог и не есть. 즉 자유의지를 줬잖아요. То есть право выбора Бог дал ему. 선택할 수 있었다 그 말은 뭐겠어요? А то, что ты имел право выбора, что это значит? 먹으면 그것이 안 된다는 걸 알고 있는 거예요. 그게 Человек, 잘못되었다, 죄라는 걸 알고 있는 거예요 человек 이미. знает уже, что если съешь, то это будет уже грехом. 왜냐하면 하나님이 말씀하셨기 때문에 Потому что Бог ему сказал. 먹으면 죄가 되는 거고 Поэтому, если ты съешь, то это будет грехом. 안 먹는 상태가 선이 되는 거예요. А если ты не съешь, то значит это будет добро. 그런데 이건 선택해야 되는 거니까 Но так как выбор должен был сделать человек, 선과 악을 이미 알고 있었던 а это 거예요. значит, что человек уже знал, первый человек уже знал, что есть зло и добро. 그러면 여기 지금 3장 5절에 이거 먹으면은 하나님 같이 돼서 선악을 안다는 게 무슨 말이에요? Тогда что же означает слова змея, который говорит, будете вы как боги, знающие добро и зло? 선과 악을 먹기 전에는 하나님의 말씀이 기준이 되어서 선과 악을 구별을 한 거예요. 그죠? До того, как они съели запретный плод, Слово Божие было мерилом добра и зла. 기준이 하나님이었던 거예요. То 하나님의 есть 말씀이었던 거예요. планка это было Слово Божие. 근데 이제 먹으면은요.
А после того, как они съели, вкусили, 네가 하나님 같이 되어서 сказано, будете вы как боги. 선악을 분별한다 그랬죠. И сами будете уже знать, что добро, что 이제는 зло. 선악을 판단하는 기준이 누가 되는 И 거예요? теперь кто мерит, то есть исходя из какой позиции теперь мерится, что добро, что зло. 사람 자신이 되는 거예요, 기준이. Человек сам уже решает. 하나님 말씀이 기준이 아니고 사람 자신이 딱 기준이 되는 Не 거잖아요. Слово Божие стало для этого мерилом, 그러니까 а 하나님 именно человек. 선악과를 먹음으로 말미암아서 하나님 중심에서 사람 중심으로 바뀌어 버린 거예요. А это значит, что если они раньше жили, имея в центре Слово Божие, Бога самого, теперь они, сосредоточившись на себе. 그래서 먹기 전에도 선악을 알고 있었어요, 사실. А это означает, на самом-то деле, до того, как они съели запретный плод, они уже знали, что есть добро и зло. 그때는 먹기 전에는 하나님 말씀 중심이었다는 얘기죠. А только лишь означает, что до того, как они вкусили этот запретный плод, Слово Божие было. 먹으면 자기가 하나님이 되는 거예요. Красный. 자기가 하나님. 아, 자기가 기준이 когда 되는 они 거예요. съели, 선택을 하는 теперь 거예요. 선과 악을 기준이 Я 되는 главный, и 거예요. поэтому я сам решаю, что есть добро, что зло. 그래서 하여튼 성경을 우리가 성경은 우리의 영혼을 만족해 하고요. И как бы то ни было, но Библия, она доставляет удовлетворение нам, нашим 우리 душам. 마음에 빛을 비춰주는 거예요. И также Он освещает наши сердца. 그래서 주의 말씀은 내 발의 등이요 내 길의 빛이니이다 그랬잖아요. Поэтому сказано, Слово Твое светильник ноге моей, свет стезе моей. 숙제. Задание. 시편 118편 Псалом 118. 읽고 묵상해오기입니다. Я желаю, чтобы вы 118-й псалом прочитали и подумали, поразмышляли. 거기서 우리가 어떻게 살아야 되는가 하는 것을 말씀과 관련해서 잘 나와 있거든요. Потому что в этом псалме очень хорошо пишется о том, как мы должны жить, основываясь на Слове Божьем. 청년이 무엇으로 그 행실을 깨끗게 할고 Как юноша может содержать в чистоте сердца своем? 어떻게 하면 깨끗하게 할 수 있다고 되어 있죠? Как может содержать в чистоте? 하나님의 말씀을 따라서 삼가하라. 말씀에 순종하면서 살면 То есть 되는 거예요. в послушании Слову Божьему жить. 그래서 말씀과 사람의 생활은요 연결되는 것이 따로 있는 것이 아닙니다. И поэтому Слово Божие и жизнь человеческая, она связана, а не отдельно 그래서 находится. 우리가 성경을 조금이라도 아는 것이 있다면 그것이 반드시 자기의 입술과 손과 발과 몸과 연결이 돼야만 되는 거예요. 생활을. И поэтому, если даже хоть чуть-чуть мы знаем Слово Божие, то это обязательно должно связано с моей жизнью, с моими действиями, словами моими. 그것이 살아있는 믿음입니다. И это будет тогда живой верой. 손, 발과 연결 안 되면 А если это не связано ни с моими ногами, ни с моими руками, 죽은 지식입니다. то знание мертвое. 그건 모르는 거예요, 성경을. Это означает, что мы не знаем Библию. 그러니까 입술로만 떠벌리는 거는 성경을 모르는 겁니다. Если мы только на словах говорим, то это незнание Библии. 5분만 쉽시다 이제. 5 минут перерыва. 5분만 쉬었다가요. 저기 40분에 저 시계로 40분. 5 минут перерыва, без 20 встретимся.